калина, блядь. Ага. Калина нанес. Давай покажем, что пришло. Давай, Заказали жидкое стекло, ссылка будет в описании на магазин. Вот отзыв в магазине. В общем, пришли салфетки влажные. Вот это вот. И вот такая вот. Силайн кварц. Да, какая-то бутылочка, короче, такого вот характера. Короче, вообще на оригинал вообще не похоже. Саморозлив. Ну ты попробуй, это может все оно... ВКонтакте. Нет, подожди, Ага. реклама вся идет ВКонтакте. Может быть, она на самом деле есть. Ага. Отправитель. Санкт-Петербург, Софийская 81. Ага. Серега, смотри, там тема такая, это японская фигня, да? То есть там написано у них на сайте, что коробка может немного отличаться, да? Но это не немного. Это вообще, Это вообще ни о чем. саморозлив.